ذوقنا من لذتها ومرارتها فغدا تنسى ما الدنيا إلا دار عبر ما فيها يبلى وابر يا رب فلا تفتينا جنة جنة هذا ما تمنى فالدنيا تبلى ما فيها يفنى جنة جنة هذا ما تمنى يا رب فارزقنا رؤياك في الجنة فبها نلقى أحمد والصحب آوى شوقا لنظرة ربي سلام راحة أمن بها ما لم ترى عين ندعوك فلا تحرمنا جنة جنة هذا ما تمنى فالدنيا تبلى ما فيها يفنى جنة جنة هذا ما تمنى يا رب فارزقنا رؤياك في الجنة بين يديك ستعرض يوما أعمالي لا ينفعني أهلي صحبي أو مالي ليس سوى رحمتك اللهم رجائي أكرمني بالعفو وحقق أمالي جنة جنة هذا ما تمنى فالدنيا تبلى ما فيها يفنى يا رب جنة جنة هذا ما تمنى يا رب فارزقنا رؤياك في الجنة يا الله جنة جنة هذا ما تمنى فالدنيا تبلى ما فيها يفنى جنة جنة هذا ما تمنى يا رب فارزقنا رؤياك في الجنة يا الله Ассаламу алейкум, ва рахматуллахи таала ва баракату, дорогие гости! Рады приветствовать вас на первом сольном вечере нашидов группы «Нашидуль Ислам», друзья мои, организованным популярным инстаграм-проектом «Умра, нижнее подчеркивание хадж», 12 лет на сцене. Друзья мои, стоит сказать, произнести «Нашидуль Ислам», как на сердце становится теплее, не правда ли? Все потому, что мы окунаемся в своих воспоминаниях в то время, когда мы только-только начинали, когда только стартовали. Ребята своим творчеством смогли затронуть тысячи и тысячи сердец. Я уверен, что сегодня в зале сидят те, кто узнавал ислам в том числе и благодаря их красивому призыву. Поддержать ребят сегодня пришли не только уважаемые гости республики, пришли представители других республик, республики Ингушетия, республики Чечня. Друзья мои, желаем всем
приятного вечера, положительных эмоций и предлагаю всем окунуться в атмосферу, невероятную атмосферу, которую подготовили эти ребята. Они очень волнуются и очень ждут, что вы их встретите, примете. Встречаем группа «Нашидул Ислам». كل القلوب إلى الحبيب تميل ومعي بهذا شاهد ودليل أما الدليل إذا ذكرت محمدا صارت دموع العاشقين تسيل كل القلوب إلى الحبيب تميل ومعي بهذا شاهد ودليل أما الدليل إذا ذكرت محمدا صارت دموع العاشقين تسيل يا سيد الكونين يا عالم الهدى هذا المتيم في حماك نزيل لو صادفتني من لدنك عناية لأزور طيبة والنخيل جميل يا سيد الكونين يا عالم الهدى هذا المتيم في حماك نزيل لو صادفتني من لدنك عناية لأزور طيبة والنخيل جميل هذا لرب العالمين رسول هذا الذي رد العيون بكفه لما بدت فوق الخدود تسيل هذا رسول الله هذا المصطفى هذا لرب العالمين رسول هذا الذي رد العيون بكفه لما بدت فوق الخدود تسيل كل القلوب إلى الحبيب تميل ومعي بهذا شاهد ودليل أما الدليل إذا ذكرت محمدا صارت دموع العاشقين تسيل صارت دموع العاشقين تسيل
دعي الأيام تفعل ما تشاء وطب نفسا إذا حكم القضاء ولا تجزع لحادثة الليالي فما لحوادث الدنيا بقاء دعي الأيام تفعل ما تشاء وطب نفسا إذا حكم القضاء ولا تجزع لحادثة الليالي فما لحوادث الدنيا بقاء وكن رجلا على الأهوال جلدا وشيمتك السماحة والوفاء وإن كثرت عيوبك في البرايا وسرك أن يكون لها غطاء وكن رجلا على الأهوال جلدا وشيمتك السماحة والوفاء وإن كثرت عيوبك في البرايا وسرك أن يكون لها غطاء دعي الأيام تفعل ما تشاء وطب نفسا إذا حكم القضاء ولا تجزع لحادثة الليالي فما لحوادث الدنيا بقاء إذا ما كنت ذا قلب قنوع فأنت ومالك الدنيا سواء ومن نزلت بساحته المنايا فلا أرض تقيه ولا سماء إذا ما كنت ذا قلب قنوع فأنت ومالك الدنيا سواء ومن نزلت بساحته المنايا فلا أرض تقيه ولا سماء دعي الأيام تفعل ما تشاء وطب نفسا إذا حكم القضاء ولا تجزع لحادثة الليالي فما لحوادث الدنيا بقاء وأرض الله واسعة ولكن إذا نزل القضاء ضاق الفضاء دعي الأيام تغدر كل حين ولا يغني عن الموت الدواء وأرض الله واسعة ولكن إذا نزل القضاء ضاق الفضاء دعي الأيام تغدر كل حين ولا يغني الدواء دعي الأيام دعي الأيام دعي الأيام دعي الأيام دعي الأيام تفعل ما تشاء وطب نفسا إذا حكم القضاء ولا تجزع لحادثة الليالي فما لحوادث الدنيا بقاء دعي الأيام تفعل ما تشاء وطب نفسا إذا حكم القضاء
ولا تجزع لحادثة الليالي فما لحوادث الدنيا بقاء. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, говорит: «Воистину, Аллах добр и любит доброту. Он позволяет добиться благодаря доброте того, чего не добиться суровостью или чем бы то ни было иным». سبحانك ربي سبحانك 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 لا يحصي لساني ثناء عليك فكل صلاحي منك وإليك عظم العطايا مبسوطا يديك تنفق كيف شئت والشر ليس إليك سبحانك ربي سبحانك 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 الرحمن الرحيم البر الكريم القوي العظيم السميع البصير اللطيف الخبير الحليم الستير المولى القدير الشافي النصير لك الحمد ها قد ربيتني وأحييت قلبي فعلمتني تعلمت عنك الكثير الكثير فأرجو استقام الخطى والمصير سبحانك ربي سبحانك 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 وانا لم دح محمد ابو بكر صديقين وانا لم دح محمد ابو بكر صديقين نظره نظره يا سيدي يا صاحب التحقيق الا نظره يا سيدي يا صاحب التحقيق وانا داخل على عتابي على القنبات الخضراء وانا داخل على عتابي على القنبات الخضراء نظره نظره يا سيدي كرم العالي والزهراء الا نظره يا سيدي
سيدي كرم العلي والزهراء. وانا لم دح محمد عمر ابن الخطاب وانا لم دح محمد عمر ابن الخطاب نظره نظره يا سيدي يا ملهم للصواب إلا نظره يا سيدي يا ملهم للصواب. وانا داخل على عتابي على القبة الخضراء وانا داخل على عتابي على القبة الخضراء نظره نظره يا سيدي كرم العلي والزهراء إلا نظره يا سيدي كرم العلي والزهراء. وانا لم دح محمد عثمان بن العفاني وانا لم دح محمد عثمان بن العفاني نظره نظره يا سيدي يا جميع القرآن إلا نظره يا سيدي يا جميع القرآن. وانا داخل على عتابي على القبة الخضراء وانا داخل على عتابي على القبة الخضراء نظره نظره يا سيدي كرم العلي والزهراء إلا نظره يا سيدي كرم العلي والزهراء. وانا لم دح محمد علي القراء العين وانا لم دح محمد علي القراة العين نظره نظره يا سيدي يا والي الصبغات إلا نظره يا سيدي يا والي الصبغات. وانا داخل على عتابي على القبة الخضراء وانا داخل على عتابي على القبة الخضراء نظره نظره يا سيدي كرم العلي والزهراء إلا نظره يا سيدي كرم العلي والزهراء. وانا داخل على عتابي على القبة الخضراء وانا داخل على عتابي على القبة الخضراء نظره نظره يا سيدي كرم العلي والزهراء إلا نظره يا سيدي كرم العلي والزهراء. Машалла, спасибо, ребята, за то настроение, которое, в принципе, вы уже задали всем нам. И хочу обратиться к аудитории. Не стесняйтесь поддерживать людей. Не стесняйтесь поддерживать ребят. Им это сегодня очень нужно. Друзья мои, не мне, им. Но мне тоже спасибо, друзья мои. Слушайте, ну, пользуясь случаем, в принципе, наверное, будет вполне уместно поблагодарить всех тех, кто поддерживал сегодняшнее мероприятие, содействовал участию всех наших спонсоров, особенно генеральных спонсоров. А это строительная компания «Рост», которая предлагает жилищный комплекс «Аристократ», и строится он в одном из самых перспективных районов города. Это рядом с духовным центром пророка Иса, алейхиссалям. И далее еще один спонсор, постоянный спонсор проекта «Умра», нижнее подчеркивание «Хадж», это магазин «Рисалат Мэн». Друзья мои, если вы хотите выглядеть достойно и уверенно, то Рисалат Мэн – это хороший, прекрасный выбор. Ну а далее, продолжая, скажу, что вечер только-только начался, и нас впереди ожидает масса положительных эмоций. Пока ребята готовятся к второму, не менее интересному блоку, хочу сказать, что Умра Хадж подготовила сюрприз. Все те, кто знаком с этим проектом, знает, что это всегда буря положительных, хороших эмоций. Это немножечко трепет, это немножечко, это радость всегда, это и слезы тоже. Хорошие такие, добрые. Друзья мои, хочу объявить обладателя благотворительной путевки на Большой Хадж. Давайте поприветствуем. Розыгрыш, кстати, среди всех нас, разыгрыш состоится чуть позже. А пока мы поприветствуем
Алисултанова, Алисултана Гуляхмедовича. Поздравляем, друзья мои, давайте все вместе поприветствуем Алисултанов, Алисултан Гуляхмедович. Слушайте, идемте сюда, мы же вам сертификат приготовили, дорогой мой. Эти аплодисменты тоже вам. Вам, только вам. И все мы искренне рады за вас. Ассаламу алейкум. Слушайте, вы кто вы? Откуда? Мне сказали, вы много лет работаете на маршрутке, возите людей, мечтаете в хадж. Это сертификат вам, уважаемый. Вы с какого района? Я Табасаранского района. Ассаламу алейкум всем. С Юждага. Мы же Юждаг любим. Слушайте, какое село? Село Чурдав. Очень хорошо, очень приятно. Слушайте, мечтали в хадж попасть? Я даже не ожидал и, конечно, мечтал. Вы же сидели там? Какой-то сон раньше видел, как будто я где-то такой священном месте побывал. Типа, я даже, у меня слов нет, я вот души рад. Слушай, вот этот стук, который я сейчас слышу, это вот это сердце, да? Машалла, мы вас приветствуем. Огромное спасибо. Всего самого лучшего. Не забывайте делать дуа на священных землях Мекки и Медины. Друзья мои, поприветствуем. И далее, продолжая, скажу. Для украшения нашего сегодняшнего вечера мы пригласили гостя из Чеченской Республики, друзья мои, из местного исполнителя нашидов Ису Исымбаева, который выступает на данной сцене впервые. Давайте поприветствуем. Добро пожаловать, Иса Исымбаев. Приветствуем. Смелее. Ассаляму алейкум ва рахматуллах. Приветствую вас, дорогие братья, дорогие сестры. Валлахи, такого баракатного мероприятия я еще не видел. Я стоял за кулисами и смотрел, как исполняет нашиду ислам, нашиды, и валлахи, до слез прям. Барак Аллах, пусть Всевышний Аллах возлюбит вас. От всего Чеченской Республики. Ассаляму алейкум. Такбир! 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 Джазакаллаху фикум. Лучшее качество, которое может иметь верующий, это прощение. Хасануль Басри. صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها خير الخلق هو الهادي نور الكون به بادي عم الناس بإرشادي أزكى الخلق وأرضاها صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها نور الله المتقدم قبل الخلق المتعلم بدر النور المتلثم هادي الخلق لمولاها صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها بعد السدرة قد سارا ورأى الحق وأنورا وقف الروح وما سارا اذهب وحدك يا طه صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها ارض إلهي بالآلاف عن آل البيت الأشراف
والأصحاب أولي الإنصاف نالوا الخلد وسكناها صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها محمد منصور صفي الله طاهر غياث غوث نور صلى الله على طه حامد محمود نجي الله كامل رحيم هاد داعي صلى الله على طه مليح لونه كحيل طرفه جميل نعته صلى الله على طه قمري وجهه بهي شكله عظيم خلقه صلى الله على طه رحيم قلبه صدوق وعده عميم جوده صلى الله على طه صلاة الرب مع سلامي على محمد زين الأسامي صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها الله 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 ربي الله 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 ربي في حب سيدنا محمد نور لبدر الهدى متمم قلبي يحن إلى محمد ما زال في ولهم متيم ما زال في ولهم متيم الله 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 ربي الله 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 ربي ما لي حبيب سوى محمد خير الرسول النبي المكرم شوق المحب إلى محمد أفناه ثم به تهيم أفناه ثم به تهيم الله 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 ربي الله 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 ربي اشفع إلى الله يا محمد يوم القيامة كي أنعم أرجو الشفاعة من محمد لو كنت أرتكب المحرم لو كنت أرتكب المحرم
Аллаху, Аллах, Аллаху, Аллах, Аллаху, Аллаху Робби, Аллах, Аллаху, Аллах, Аллаху, Аллах, Аллаху, Аллаху Робби. أعلى السماء سما محمد جبريل قال له تقدم والجند حين غزى محمد منهم ملائكة تسوم منهم ملائكة تسوم الله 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 ربي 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 Посланник Аллаха, мир ему и благословение, сказал: «Не будет совершенной веры одного из вас, пока не пожелает он брату своему того же, что и себе». فقر رسلا فضلا وعلا أهدى السبل لدلالته الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته فقر رسلا فضلا وعلا أهدى السبل لدلالته كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم لشريعته أزكى النسب أعلى الحسب كل العرب في خدمته كل العرب في خدمته الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته فقر رسلا فضلا وعلا أهدى السبل لدلالته سعت الشجر نطق الحجر شق القمر بإشارته جبريل أتى ليلة أسرى والرب دعا لحضرته والرب دعا لحضرته الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته فقر رسلا فضلا وعلا أهدى السبل لدلالته نلا شرفا والله عفا عما سلف من أمته فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته فالعز لنا لإجابته الصبح بدا من طلعته
والليل دجى من غفرته فقر رسلا فضلا وعلا أهدى السبل لدلالته الصبح بدا من طلعته والليل دجى من غفرته فقر رسلا فضلا وعلا أهدى السبل لدلالته جد بلطفك يا إلهي من له زاد قليل مفلس بصدق يأتي عند بابك يا جليل ذنبه ذنب عظيم فاغفر الذنب العظيم إنه شخص غريب مذنب عبد ذليل منه عصيان ونسيان وسهو بعد سهو منك إحسان وفضل بعد إعطاء الجزيل قال يا ربي ذنوبي مثل رمي لا يعد فاعف عني كل ذنب واصفحي الصفح الجميل كيف حالي يا إلهي ليس لي خير الأعمال سوء أعمالي كثير زاد طاعاتي قليل أنت شافي أنت كافي في مهمات الأمور أنت ربي أنت حسبي أنت لي نعم الوكيل ربي هب لي كنز فضلي أنت وهاب كريم أعطني ما في ضميري دلني خير الدليل هب لنا ملكا كبيرا نجنا مما نخاف ربنا إذ أنت قاضي والمنادي جبرائيل أين موسى أين عيسى أين يحيى أين نوح أنت يا صادق عاصي تب إلى المولى الجليل أين موسى أين عيسى أين يحيى أين نوح أنت يا صادق عاصي تب إلى المولى الجليل جد بلطفك يا إلهي من له زاد قليل مفلس بالصدق يأتي عند بابك يا جليل прятаться там. Где вы запропастились? Где он? Осторожно, на той стороне, я же говорю. Обходите его. Осторожно. Тебе что это такое? Слышь, кто-то идет. Кто? Это Филипп. Там кто-то есть, там кто-то есть. Тихо. Да нет, там никого идет. Пошли. Осторожнее. Ты его сразу схватишь. Понял меня? Давай. Что же мы делаем? Неужели Майя от этого заслужил? Да его здесь нет! Он не мог далеко уйти! Сто верблюдов там, кто его поймает! Сто верблюдов!
наш пророк Мухаммад. О Аллах! О Аллах! Сколько же испытаний дано нашему пророку Мухаммаду! Неужели? Неужели с ним что-то случилось по дороге? О Аллах! Сколько времени нет известия о нашем Мухаммаде. Не дай Аллах, что-нибудь с ним случилось. Мы должны отправиться в путь, на его поиски. Мы не можем так долго ждать. Пророк нуждается в нас. Мы не имеем права больше ждать. А вдруг за ним погоня идет? Вот это самое страшное. Иншаллах, после утренней молитвы мы пойдем со всем обществом его искать. И найдем его, иншаллах. О, Аллах! Где же наш Мухаммад? Где же ты, наш пророк? Аллах, помоги нашему Мухаммаду. Облегчи ему этот тяжелый путь. Береги, Аллах, его. Береги от злости, от коварства, от фальши людской. Аллах, облегчи его страдания. Облегчи этот длинный, тернистый путь. Вон же он, мам! Я вижу его! Приветствуем тебя! Он наш пророк! طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع أنت شمس أنت بدر أنت نور على نور أنت مصباح الثريا يا حبيبي يا رسول صالت أقمار الدياجي قل لأرباب الغرار كل من يعشق محمد في أمام وسلام طلع البدر علينا من ثني ما دعا لله داع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع طلع من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع Но в этом
мое сердце печалью полно, что родиться с тобою не смог. Это счастье меня обошло, мир и милость тебе, о пророк. Мир и милость тебе, о пророк. Если встретить тебя суждено только лишь через смертный порог, я молю, чтобы время пришло, мир и милость тебе, о пророк. В жизни будет, как нам суждено, расцветает надежды росток, там, где слышится имя твое, мир и милость тебе. И милость тебе, о пророк. Без тебя в этом мире темно, для судьбы предначертанный срок. Без тебя нам прожить тяжело, мир и милость тебе, о пророк. Станет выкупом наша душа, нам свидетель всевидящий Бог. О посланник, мы любим тебя, мир и милость тебе, о пророк. Мир и милость тебе, о пророк. Спасибо, друзья мои. Наш вечер в самом разгаре. Догадываюсь, что ваши сердца немножечко трепещут, когда я выхожу на сцену, ибо вот этот заветный барабан с вашими купончиками там ждет своего часа. Скоро порадуем, друзья мои, скоро порадуем, не переживайте. А пока еще один сюрприз от Умра Хадж. Благотворительная путевка, еще одна. Вы знаете, я готовился к тому, чтобы выйти и сказать эти слова. Я выпил там воды немножечко, подготовился, ибо я знаю этого человека. И я могу сказать следующее. Вот бывает масса вещей, которые мы должны сделать. И вот вы приходите, и вы понимаете, что вот это время занимает. Прелесть этого человека в том, что он вот эту нагрузку с вас снимает. Если он рядом, он говорит, занимайся своими делами сейчас. И этот вопрос решается без вас. Он снимает с вас эту нагрузку. Я хочу попросить этого нашего брата выйти сюда на сцену. Магомедов Саадулла Гусейнович, будь добр, поднимись сюда на сцену. Поприветствуем, уважаемые братья и сестры. Магомедов Саадулла Гусейнович, брат мой, ты здесь? Машет головой так. Идем, быстрее. Времени столько нет, понимаешь? Я вообще бежал бы за этим сертификатом. Салам алейкум, рахматулла. Слушай, Нурок, ну вот, наконец-то, свершилось. Вы знаете, я знаю этого человека давно. Я знаю его семью, я знаю его ребенка. Не просто так он получил эту путевку, в том числе и за то, что я озвучил, и баракатом своего ребенка. Будем плакать или говорить, слушай? Я не могу, я ничего не могу сказать. Салам алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Всем, кто в этом зале, и те, кто хотели прийти и не получилось, вот то, что мое сердце сейчас испытывает, я хочу, чтобы вы все это испытали. Я сказать, чтобы о хаджи не думал, будет, конечно, неправильно. Я думал о нем, но я всегда думал, что, вернее, всегда говорил своим друзьям, что мой хадж – это мой сын. Ну, у меня планы свои, у плана у Всевышнего на нас, они совсем другие. Не забывай делать дуа. Давайте поприветствуем, ему на самом деле непросто. А пока нас ждут еще не менее известные исполнители нашидов, которые решили поддержать группу «Нашидул Ислам», это Заур Салихов и Хадис Сабиев. Я приглашаю первым Заура Салихова на сцену. Поприветствуем, друзья мои, поприветствуем, смелей!
إسلامنا أمن والسلام وحبنا عم الأنام رسولنا بدر التمام نوره يمحو الظلام صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم بسم الله сказав начну свою религию люблю Мухаммад дал нам верный путь И разъяснил, в чем жизни суть Саллаллаху аля Мухаммад Саллаллаху алейхи вассалям Саллаллаху аля Мухаммад صلى الله عليه وسلم пророк ведь жизнь свою отдал чтобы счастливыми мы были взамен он ничего не взял лишь бы друг друга мы любили صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم А ведь пред нами есть пример Прекрасен он для подражания. Ты все свои дела отмерь и сделай сам себе признание. Хадисы вспоминай, молись, очисти сердце ты от скверны. За правду, как пророк, борись И как пророк, останься честным Салля Аллаху аля Мухаммад Салля Аллаху алейхи вассалям Салля Аллаху аля Мухаммад صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد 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 صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم Хадис Сабиев. Спасибо, Хадис. Эти аплодисменты тебе, дорогой мой друг. Друзья мои, 12 лет. 12 лет ребята из Нашидуль Ислам своим творчеством
рассказывают о исламе, говорят о высоких морально-этических ценностях молодежи, людям, которые еще, может быть, не знакомы с исламом. С чего все начиналось? 10 лет Мухаммад Шафи и Яхья работали муадзинами в центральной джума-мечети города Махачкала, призывая 5 раз в день к намазу всех нас. И сегодня, как и 10 лет назад, они, работая бок о бок с Зайнулла Хаджи Атаевым, имамом центральной джума-мечети города Махачкалы, ребята продолжают свой призыв, но уже немножечко по-другому, уже здесь на сцене. Я видел здесь Зайнулла Хаджи, мне посчастливилось пожать ему руку. Я приглашаю имама центральной джума-мечети сюда на сцену сказать буквально несколько слов. Зайнулла Хаджи. Всевышний Аллах говорит: вы приближаетесь к Аллаху, соблюдая сунну. Ищите моего расположения, удовлетворяя нужды бедных. И желайте моей милости присутствием на собраниях алимов. Поистине, моя милость ни на миг не покидает их. Всем ассаламу алейкум ва рахматуллахи тааля ва баракатуху и доброго прекрасного вечера. Мухаммад Расул правильно сказал: я имел честь начинать работу в центральной джума-мечети вместе с этими нашими прекрасными муаззинами. Я себе позволю наглость их пригласить сюда. Мне хочется сегодня вместе с ними здесь стоять. Если можно, пусть они выйдут сюда. Я помню, когда они были совсем молодыми, неженатыми, немного вредными, противными. Вот. Сейчас они, машаллах, красивые, статные, серьезные. 12 лет воспевают Всевышнего Аллаха, воспевают нашу религию, воспевают посланника Аллаха, алейхи саляту вассалям. И сегодня они наши сердца растрогали. Я уверен в этом, что мое сердце и ваши сердца они тоже сегодня растрогали. Вы здесь видели ролик, и сценку видели, как ансары ожидали посланника Аллаха, алейхиссаляту вассалям. Вот эти люди, которые его ожидали, это были ансары. Меня Яхья попросил, Зайнулла говорит: расскажи, говорит, какую-нибудь красивую историю. И к этому ролику подходит очень интересная история. Мне кажется, я никогда ее не рассказывал. Ну, сегодня расскажу. Она всегда меня трогала. Яхья, по-моему, вот то, что ты хотел. И это было уже, когда пророк, алейхиссаляту вассалям, переселился в Медину. Это была битва Хунайн. Пророк, алейхиссаляту вассалям, его сподвижники одержали блестящую, красивую победу. Досталось очень много трофеев. И все эти трофеи, это в виде трофеев были десятки тысяч верблюдов, десятки тысяч овец. И все эти трофеи пророк, алейхиссаляту вассалям, щедро распределял, раздавал, но не ансарам, а раздавал его курайшитам, людям авторитетным, уважаемым, сердца которых уже были близки к исламу. И чтобы вот окончательно их склонить сердца к исламу, чтобы они увидели красоту нашей религии, щедрость пророка, алейхиссаляту вассалям, он им раздавал сотнями, сотнями. Естественно, ансары, которые видели все это, а ансарам буквально ничего не досталось, ничего не досталось из этих больших трофеев. И, видимо, их это немного задело. Они немного обиделись, и кто-то себе даже позволил сказать: да простит Всевышний Аллах посланника Аллаха, нам ничего сегодня не досталось. И, естественно, эти слова доходят до пророка, саллиллаху алейхи вассаляма, и он очень удивился, и он тут же дал распоряжение Сааду ибн Убада, чтобы они собрались в палатке одной, и чтобы там были только ансары. И когда они все собрались, пророк, алейхиссаляту вассалям, им сказал: о мои ансары, что за слова я слышу?
Что за слова я слышу? Ради этого мирского, который я отдал людям, сердца которых близки к исламу, а на ваш ислам я понадеялся, положился на вашу религию, а на этим дунья, этим мирским я хотел склонить сердца этих людей, не более. Разве когда я пришел в Медину, вы не были заблудшими, а Аллах с помощью меня вас наставил на истинный путь? Разве когда вы были разобщены, Аллах вас не объединил? Там были племена Аус и Хазрач, они постоянно друг с другом воевали. Разве вы не были бедными, и Аллах через меня вас обогатил? Что вы на это скажете, сказал посланник Аллаха, алейхиссалату вассалям? Они говорят, «Илляхи вали расулихи фадлюн вальман». Вся заслуга целиком принадлежит Аллаху и его посланнику. Нашей заслуги тут нет. И тогда пророк, алейхиссалату вассалям, им говорит, «Почему вы не отвечаете? Почему вы не отвечаете на мои эти вопросы? Вы же ведь могли сказать, — говорит пророк, алейхиссалату вассалям, — им говорит, — вы же ведь могли сказать, что когда все тебя считали лжецом, ты пришел к нам, а мы тебя посчитали правдивым. Когда тебя прогнали, мы тебя приняли. Когда ты был печальный, мы тебя утешили. Вы же можете так сказать, — говорит пророк, алейхиссалату вассалям, — им, почему вы так не говорите? И если бы они так сказали, и были бы правы. Но они считали, что это милость и заслуга Всевышнего Аллаха. Далее пророк, алейхиссалату вассалям, сказал, «Разве вы сегодня не будете довольны, если эти курайшиты со своими верблюдами и овцами вернутся к себе, а вы вернетесь к себе в свои дома вместе с посланником Аллаха, алейхиссалату вассалям?» Их бороды промокли, ансары рыдали настолько и приговаривали, «Радина я, Расуль Аллах», то есть мы довольны тобою, о посланник Аллаха, как долей, как мы тобою довольны, о посланник Аллаха. Известно, что в вечности мы будем вместе с теми, кого мы в этом мире любили, кому мы в этом мире отдавали предпочтение. Мы все отдаем наше предпочтение Всевышнему Аллаху, Его посланнику, саллиллаху алейхи вассалям, и тем, и всем тем, кто нас учит их любить и приближаться к ним. И в этой, и на этом пути какую-то роль выполняют и наши братья, выполняли и выполняют наши братья Мухаммад Шафи, Яхья, группа Нашидуль Ислам, 12 лет, я вас поздравляю, дай Аллах, чтобы как вы нас сегодня порадовали, чтобы с таким же настроением, с таким же счастьем мы в судный день, увидев пророка, алейхиссалату вассалям, заслужили его заступничество и оказались в раю, иншаллах. Вам желаю еще долгих лет благополучия, здоровья, чтобы вы нас всегда вот так радовали. Ну и когда в мечеть вернуться захотите, скажете. Ассаламу алейкум. Их слушают сердцем. Самые яркие исполнители нашидов на российской сцене. Миллионы благодарных слушателей по всему миру. Их творчество вдохновляет верующих. Они поют душой. Группе Нашидуль Ислам исполняется 12 лет. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Азан – первое, что слышит мусульманин рано утром с началом нового дня. Азан, как призыв к спасению, стал началом творческого пути солистов группы Нашидуль Ислам. Их чистые голоса раздавались с минарета в центральной мечети Махачкалы, затрагивая самые тонкие струнки души верующих, приводили в трепет и волнение. Тогда и было принято решение собраться вместе и исполнять композиции об исламе и мусульманах. Так родилась группа Нашидуль Ислам. Их было четверо – Яхья, Аслудин, Мухаммад Шафи и Абдулла.
Тогда, в далеком 2006 году, они были первыми в Дагестане и России, кто с большой сцены воспевал в жанре нашида самые важные темы для верующих. Любовь к Всевышнему, любовь к пророку Мухаммаду, мир ему и благословение Аллаха. С каждым выходом на сцену рос профессионализм исполнителей, узнаваемость у зрителя, их начали приглашать на самые крупные мероприятия республиканского и федерального уровня. А дальше началось самое интересное. Группа записывала новые нашиды, которые сразу становились хитами. Ни одно крупное мероприятие не проходило без нашидуль-ислам. Артисты выступали в Казани вместе с мировым исполнителем Сами Юсуфом, встречались в Махачкале с Махер Зейном, исполнителями из арабских стран, стали главным украшением большого праздника в Татарстане в месяце Рамадан. Солисты группы «Нашидуль-Ислам» не намерены останавливаться на достигнутом. Сегодняшний вечер – своеобразный отчет, после которого исполнители намерены выходить на новый уровень, покорять новые страны и города, продолжать воспевать в своем творчестве красоту ислама. بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا صلوا عليه وسلموا تسليما والحمد لله رب العالمين أمان الله أمان الله كميل إلى إيمان الله أمان الله أمان الله شفاعتي يا رسول الله أمان الله أمان الله كميل إلى إيمان الله أمان الله أمان الله شفاعتي يا رسول الله تعالوا بينا نصطليح فباب الرضا قد فتح وداو الفؤاد الذي بسيف الهوى قد جريح أيا مدعي حبنا دع الروح ثم طريح تعلق بأهل الهدى وقل للعاذل استهريح أمان الله أمان الله كميل إلى إيمان الله أمان الله أمان الله شفاعتي يا رسول الله ولي قلب من حبكم على بابكم بريح ألا يا نبي الهدى أغث من بذكرك يصيح ألا يا رسول الكريم عليك صلاة صحيح وشوقي لكم انقضى وحبي لكم بريح أمان الله أمان الله كميل إلى إيمان الله أمان الله أمان الله شفاعتي يا رسول الله وكم لامان لائمون وما بسلو فريح أما ترحم باكيا إذا ضحك المنشريح فيا سعد من حبكم ففي العقيبة قد ربيح ترنم بذكر النبي وغرد به ثم صيح أمان الله أمان الله كميل إلى إيمان الله أمان الله
أمان الله شفاعتي يا رسول الله ألا يا نبي الهدى أغث من بذكرك يليح وصلي على المصطفى ختامي ومن به فتيح ألا يا نبي الهدى أغث من بذكرك يليح وصلي على المصطفى ختامي ومن به فتيح أمان الله أمان الله كم إلينا إيمان الله أمان الله أمان الله شفاعتي يا رسول الله أمان الله أمان الله كم إلينا إيمان الله أمان الله أمان الله شفاعتي يا رسول الله أمان الله أمان الله كم إلينا إيمان الله أمان الله أمان الله شفاعتي يا رسول الله يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم محمد أشرف الأعراب والعجم محمد خير من يمشي على قدمي يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم محمد ذكره روح لأنفسنا محمد شكره فرض على الأمم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم
الكرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على النبي وآله وأهل البيت كلهم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا واسع الكرم. يا إلهي من له زاد قليل مفلس بالصدق يأتي عند بابك يا جليل. هيا تبنا إلى الله أيها الإخوان. هيا تبنا إلى الله أيها العباد. ذنبه ذنب عظيم فاغفر الذنب العظيم. إنه شخص غريب مذنب عبد ذليل. منك إحسان وفضل بعد إعطاء الجزيل. هيا تبنا إلى الله أيها الإخوان. هيا تبنا إلى الله أيها العباد. قال يا ربي ذنوبي مثل رمل لا يعد فاعف عني كل ذنب واصفح الصفح الجميل. يا الله يا Yeah.
مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نور أنت إكسير وغالي أنت مصباح الصدور مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا يا حبيبي يا محمد يا عروس الخوف قيم يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين من رأى وجهك يسعد يا كريم الوالدين حوضك الصافي المبرد وردنا يوم النشور مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا ما رأينا العيسى حنت بالسرى إلا إليك والغمامات قد أظلت والملا صلوا عليك وأتاك العود يبكي وتذلل في يديك واستجارت يا حبيبي عندك ظبي النفور مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا عندما شادوا المحامل وتنادوا للرحيل جئتهم ودمع سائل قلت قف لي يا دليل وتحمل لي رسائل أيها الشوق الجزيل نحو هاتيك المنازل في العشي والبكور مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا يا ولي الحسنات يا رفيع الدرجات كفر عنا يا ذنوبا واغفر عنا سيئات أنت غفار الخطايا والذنوب الموبقات أنت ستار المساوي ومقيل العثرات عالم السر وأخفى مستجيب الدعوات رب فارحمنا جميعا وامحو عنا سيئات رب فارحمنا جميعا بجميع الصالحات رب فارحمنا جميعا يا مجيب الدعوات مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا
Баракаллах. Ассаляму алейкум. Ва рахматуллахи ва баракат. Уважаемые друзья, братья, сестры. Пусть Аллах примет наш этот маджлис, которые пришли к любви, ради любви пророка, саллиллаху алейхи вассалям. И чтобы каждый из нас ушел отсюда с частицей любви пророка, саллиллаху алейхи вассалям. Пусть Аллах примет. Баракаллах вам. Пусть братья тоже скажут. Ассаляму алейкум ва рахматуллах. Я тоже к моему брату присоединяюсь, Аслудину, то, что сказал. И особенно хотел бы я от лица нашей группы Нашидуль Ислам поблагодарить наш муфтият, наших алимов, ученых, которые пришли сюда сегодня нас послушать, во главе нашего муфтия Ахмад Хаджи. Также особенно хотел бы поблагодарить наших родителей, родственников, близких, друзей, всех, которые пришли, нас поддержали, которые всегда нас поддерживают во всех наших начинаниях. Спасибо вам большое. Саламу алейкум ва рахматуллах. Также я тоже присоединяюсь к словам моим братьям. Я хочу выразить огромную благодарность всем, кто пришли. И также особенно хочу поблагодарить организаторов этого прекрасного вечера, проекта «Умра Хадж» в лице Фатимы Султановой и всей ее команды. Пусть Аллаху Джалла ва Аля будет вами доволен. Смелее, друзья, не стесняйтесь, Так. Мы хотели как лучше, но получилось как получилось. Нас строго не судите, мы, иншаллах, постараемся еще лучше и лучше провести такие мероприятия с вашей помощью, иншаллах. Спасибо вам большое. Ребят, вам спасибо. Уже можно выходить? Да, слушайте, ну наступил наконец этот замечательный момент. Ну и когда Мухаммад Расул говорит с микрофоном, уже все, уже не остановишь. Легче бегущего бизона остановить, чем говорящего Мухаммад Расула. Наступил этот замечательный момент, когда мы сможем уже, понимаете, разыграть вот эту самую путевку на большой хадж среди всех тех, кто сегодня сидит в зале, друзья мои. Аплодисменты от инстаграм-проекта «Умра по хадж». И эту путевку предоставляет каждый раз партнер этой инстаграм-странички, компания «Марва Тур», друзья мои, которые много лет подряд обслуживают наших паломников и делают это достаточно успешно и хорошо. Всем огромное спасибо вот ребятам, которые в «Марва Тур». Я это не просто так же говорю в преддверии хаджа. Итак, друзья мои, когда вы заходили, вот эти корешки у вас отрывали, все благополучно загружены вот в этот барабан. И каждый думает, сейчас, вот это я, хотя мне не везет никогда, но где-то в глубине души, там где-то в уголочке сердца мы же, может быть, вот сегодня именно тот день. Давайте сегодня все вместе порадуемся за того, кого Всевышний Аллах уже предопределил. Какой из вот возьмем ребеночка какого-нибудь, да, который вы, вот молодой, симпатичный человек, он не так понял, он рядом с мамой, он присматривает, махрам же, все, палат. Так, есть сбоку где? Есть? Вот, идем сюда, вот он в исламской одежде, ему можно верить. Иди сюда, дорогой. Единственное, что, как тебя зовут? Мухаммад Саид. Что-то ты так слабенько сказал, Мухаммад Саид. Мухаммад Саид надо, тебе сколько лет? 10 лет. Чем занимаешься, учишься, работаешь, что делаешь? В исламском медресе учусь. Ох, машалла, в каком классе? В третьем. Замечательно. Давай закатай вот эту руку, вот это имеется в виду, вот этот, вот свой этот. Помогите, пожалуйста, этому. Правая, я уже сам переволновался. Мы же там тоже купончик, понимаете? Мы же купончик тоже там же. Так. Ну что? Учишься хорошо, надеюсь? Да. Ну как договаривались, мой купончик, да? Слушай, давай я сейчас раскручу этот барабан, а ты аккуратно вытащишь и перейдешь к дяде Магомед Расулу. Пожалуйста, заберите вот этот. Одну штучку. Договорились? Всем видно? Бисмиллахи рахмани рахим. Давайте. Ля хавля валя куввата илля биллях. Когда остановиться, сами скажите. Хватит? Хватит. Так, давайте вот сейчас вот эти все купончики
сбросим туда, чтобы все было по-честному. Так, Мухаммад Саид, на тебя сейчас рассчитывает каждый в этом зале. Еще вот мне говорят, подсказывают, есть все, нигде больше ничего не осталось. Давай один купон, один. Да, давай, один купончик. Итак, друзья мои, вот он, этот заветный купончик. Абакаров, Мухаммад Расул. Сейчас назовет ряд и место, потому что здесь фамилии же нету. Друзья мои, это 7-й ряд. 7-й. Готовы? 7-й ряд. Где вы? Какой? Где это? 7-й ряд. Мы вас любим. Мы за вас всех переживаем. 35-е место, друзья мои. 35-е место. Давайте. Вставайте. Приходите. Идемте на сцену. Ваш сертификат. Сегодня именно вас Всевышний Аллах выбрал. Именно вам подарил эту путевку от проекта «Умра». Хадж, друзья мои, давайте поприветствуем, друзья мои, давайте порадуемся все вместе за нашу сестру. Она без сознания идет, между прочим, поэтому ваши аплодисменты ее серьезно мотивируют. Давайте. Идемте сюда. Слушайте, как вас зовут? Райсат. Райсат. С большим удовольствием вручаем, и все мы искренне радуемся и поздравляем вас с этим сертификатом на хадж 2019 года. Вы были когда-нибудь в хадже? Нет. То есть это у вас будет первый хадж фарс? Алхамдулилля. От проекта «Умра хадж», от группы «Нашидул Ислам», от компании «Марвату», от всех наших спонсоров. Все они скинулись на то, чтобы вы сегодня в том числе поехали в хадж. Не забывайте нас в своих дуа. Семья, дети, кто-нибудь, пожелания? Я тут же, вот знаете, когда ко мне с микрофоном мужик лысый подходит, я тут же волнуюсь, как, не знаю, что делать и что говорить. Спасибо. Вам спасибо за то, что вы есть. Огромное спасибо, друзья мои. Райса, все, можем, он в ту сторону. Давайте я вас провожу. И мы послушаем последний нашид в исполнении Заур Салихова и Мухаммад Нура. Друзья мои, давайте поприветствуем. Давайте поприветствуем. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم محمد نور محمد نور مليء حسان في نسرور مشي فينا بدرب النور محمد نور محمد نور يا رسول الله سلام عليك يا عظيم الجاه والكرم وطر على ناقات الأشواق في سحر ما أطيب الوصل حظا حين تقترب نعم سرى طيف من أهوى فأرقني والحب يعترض لذتي بالألم يا للمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا خير من دفنت في الترب أعظمه فطاب من طيبهن القاع والأكم يا رسول الله سلام عليك
يا عظيم الجاه والكرم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. محمد نور محمد نور ولي حسان في نسره مشي فينا بدرب النور. محمد نور محمد نور فمبلغ علمي فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله. محمد نور محمد نور ولي حسان في نسره مشي فينا بدرب النور. محمد نور محمد نور محمد نور محمد نور ولي حسان في نسره مشي فينا بدرب النور. محمد نور محمد نور محمد نور محمد نور ولي حسان في نسره مشي فينا بدرب النور. محمد نور محمد نور среди которых есть олимпийские чемпионы, друзья мои, Абдурашид Садулаев здесь с нами сегодня. И мне за кулисы забежал человек и сказал: слушай, Мухаммад Расул, срочно скажи, еще одна путевка от олимпийского чемпиона Абдурашида Садулаева. Рады приветствовать, уважаемые. Вам все нравится? Я надеюсь, вы сможете сами вот пожать руку или, я не знаю, сертификат есть у нас какой-нибудь? Дайте муляж сертификата. Слушайте, а где вот этот баракатный парень? Идем сюда, дорогой. Ты уже знаешь, как это делать. Он мне сказал, можно я Асубхвада прочитаю? Сразу после этого Асубхвада тоже немножечко прочитаешь. Вместе с группой Нашидул Ислам. А пока... давай мы, вот все волнуются, все ждут. Абдурашид, надеюсь, ты завтра тоже собираешься сюда? Или кого-нибудь отправь? Алхамдулилля, хвала Всевышнему Аллаху, в Дагестане много хороших людей. Кстати, хочу напомнить, что на самом деле мне организатор напомнила, что деньги от сегодняшнего мероприятия пошли на благотворительность, не на путевку от Марва Тур, насколько я понял, все. А ваши деньги пошли на благотворительность в том числе, чтобы я там путаницу не сделал. Ну, ведущий, когда человек, который много разговаривает, много ошибок делает. Поэтому будьте снисходительны, друзья мои. Мухаммад Саид, ну ты в курсе же, как что делается, да? Давай. Ты в курсе, что от Абдурашида Садулаева ты сейчас этот... С Абдурашидом знаком? Нет. Ну ты вообще за него болел, когда он борол? Да. На борьбу ходишь? Ходил. Ходил. Понял, что не твое? Да. Я тоже понял, что не мое, когда ходил. Так, давай вытаскивай. Я понял, что микрофон мое, а вот борьба не мое. Так, еще одна путевка на хадж от олимпийского чемпиона Абдурашида Садулаева. Чего он молчит? Чего он тянет? Да неужели нельзя, да, произойти? Да сейчас. Наконец-то, слушай, вот все время впереди бывает. 17-й ряд! Сегодня на 7, с числом 7 что-то сегодня связано. 17-й ряд! 18-е место! Встаньте, кто там у нас? 17-й ряд, 18-е место! Неужели пустой? 17-й ряд, 18-е место. Есть кто-нибудь там? Отзовитесь. Вы сознание потеряли, что ли? Давайте поприветствуем. 17-й ряд, 18-е место. Поприветствуем, друзья мои. Поприветствуем, поприветствуем. Долгие, продолжительные аплодисменты. Абдурашид, я очень прошу, выходите на сцену. Вот этому молодому парню тоже руку пожать.
Проходите, слушайте. У вас глаза на мокром... Валайкум салам ва рахматулла. У вас глаза на мокром месте. Вы не сразу поверили, я так понимаю. Вас как зовут? Меня Фатима зовут. Я из города Нальчика. Из Нальчика? Алхамдулилля! Какое счастье, Абдурашид, мы смогли порадовать наших гостей. Вы какими судьбами здесь? Я сегодня была у устаза. Я знала, что-то будет со мной хорошее. Без комментариев, друзья мои. Это вам подарок от дагестанцев, от устаза, от всех нас, от наших ученых-богословов и от Абдурашида Садулаева, олимпийского чемпиона по вольной борьбе. Абдурашид, ну... Дай Аллах вам, Садулаев, я вас не знаю, но я вам желаю счастья в дуня и в ахрате, чтобы вы встретились с нашим пророком, саллаху алейхи ва саллям, судный день. Вместе, все вместе. Слушай, Абдурашид, тебя кто-то не знает, представляешь? Какое счастье иногда это, когда тебя кто-то не знает. Как настроение, как прошло? Всем ассаламу алейкум. Настроение отличное. Хочу поздравить наших победителей в первую очередь. Также от лица, наверное, всех зрителей поблагодарить всех организаторов, всех спонсоров. Также поздравляю Нашидул Ислам с 12-летием, да, если не ошибаюсь. На самом деле очень приятно находиться в таком богоугодном маджлисе. Дай Аллах, чтобы таких мероприятий у нас было побольше. И наши победители, думаю, что не забудут нам сделать дуа. И пусть Всевышний примет. Спасибо, сын. Огромное спасибо, Абдурашид. Прекрасный подарок. Я думаю, дай Аллах, чтобы ты радовал наши сердца не только вот этими наградами, поднимая флаг нашей Родины в самых разных уголках, прославляя и Дагестан, и Россию, но чтобы также радовал сердца всех верующих людей. Амин. Поприветствуем, друзья мои. Огромное спасибо. И вот этот замечательный парень хотел Асубх Вада прощать. Давайте вместе с группой Нашидул Ислам. Давай. Асубх Вада. И все, наш вечер завершился, друзья мои. Асубху бада мин талатихи, валлейлу дажа мин вафратихи, фақарусуля фағулян ва'уля. أهدى السبل لدلالته كنز الكرم مولى النعم هدي الأمم لشريعته أزكى النسب أعلى الحسب كل العرب في خدمته كل العرب في خدمته الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته فقى الرسل فضلا وعلا أهدى السبل لدلالته ما شاء الله